Как бы мы не критиковали современные гаджеты, но надо отдать им должное по разнообразию всяких там приложений для изучения английского языка. Кто когда-то учил язык по экспресс-методу Илоны Давыдовой или листал серию томов Бонка, тот определенно с радостью будет скачивать себе каждое новое приложение. К чему я? Преподаватели иностранных языков уже давно начали внедрять в свою работу и другие материалы, среди которых тексты, песен, фрагменты из фильмов, из сериалов, статьи из газет и журналов. Еще один способ отточить свои навыки восприятия на слух разговорной речи – это просмотр ток-шоу на изучаемом языке. Особенно если они основаны на юморе, так как информация воспринимается с эмоциями быстрее и лучше. В этом выпуске я расскажу о 8 популярных американских ток-шоу, с помощью которых вы сможете прокачать свои навыки аудирования и понимания речи носителей. Ну а перед тем, как приступить к нашей теме более детально, не забудьте подписаться на мой канал, так вы будете видеть чаще интересных контент о зарубежном образовании и изучении языков. Мы с вами будем развеивать мифы и узнавать больше об обучении за границей и не только. Ночное шоу с Джимми Фэллоном. Это американское ночное ток-шоу, выходящее на канале NBC. Его ведет комик и актер Джимми Фэллон, который берет интервью у знаменитостей. Зрители, изучающие английский, могут слушать носителей языка в естественной разговорной обстановке и практиковаться в подражании тому, как и что они произносят. В шоу рассматривается широкий спектр тем, от поп-культуры до текущих мировых событий, что дает много новых словарных слов, с которыми учащиеся, возможно, раньше не сталкивались. Использование этих слов в контексте может помочь учащимся запомнить их и использовать в беседах. Because that's like literally why I started, one of the reasons why I started my wine company is because all I ever do is for gifting is like just give a bottle of wine because I want people to enjoy. I know, what they want to. Шоу знакомит и с американской культурой, юмором и сленгом, что может помочь лучше понимать английский язык и общаться с носителями языка. Одним из самых популярных эпизодов шоу является Lip Sync Battle, где Фэллон и его гости по очереди синхронизируют популярные песни по губам. Этот сегмент был настолько популярен, что породил целую отдельную программу, которая выходит в эфир на телеканале Paramount Network. Шоу Конана О'Брайена, также известное как просто Конан. Это ночное ток-шоу, премьера которого состоялась на TBS в 2010 году. Его ведет Конан О'Брайен, американский комик ирландского происхождения. Он также сценарист и на протяжении 2 сезонов был сценаристом и продюсером сериала «Симпсоны», пока ему не поступило предложение от телекомпании NBC заменить Дэвида Леттермана в качестве ведущего Late Night в 1993 году. Один из самых популярных эпизодов шоу «Конан без границ», где Брайан путешествует по разным странам мира и исследует местную культуру и обычаи. Такая рубрика будет особенно интересна и полезна путешественникам и тем, кто изучает язык для travel целей. So many men in Cuba have beards that their shavings literally cover the surface of the ocean. За время существования шоу в Конане побывало много известных гостей, включая актеров, музыкантов и политических деятелей. Некоторые из его самых запоминающихся интервью включают фрагмент, где он брал интервью у бывшей первой леди Мишель Обамы, пока они вместе тренировались, и другой фрагмент, где он брал интервью у рэпера Ice Cube и комика Кевина Харта, разъезжая на машине. За эти годы шоу получило несколько наград, в том числе 2 премии Emmy Primetime. I can get us some 40s. You got to teach me how to say it though. I say 40s. Well, how do you say it? 40. 40. 40. I'm about to stop here and get this 40. You want me to grab you one? Yeah, man, grab me a 40. And when you're getting him a 40, could you get me a 40? Дневное шоу Келли Кларксон. Сама Кларксон – американская певица, автор песен и актриса. Премьера шоу состоялась 9 сентября 2019 года. Продюсером являются NBC Universal Television Distribution. Шоу Келли Кларксон также включает в себя интервью со знаменитостями, музыкальные выступления, комедийные зарисовки и фрагменты, посвященные вдохновляющим историям и отдельным личностям. Один из фирменных сегментов шоу называется «Келли Окей», где Кларксон исполняет кавер-версии популярных песен. Так что шоу станет идеальным видеопособием по английскому языку для поклонников музыки. Данная рубрика стала очень популярной у зрителей. Келли исполняет каверы на песни таких исполнителей, как Тейлор Свифт, Долли Партон и Паринс. Ну и, конечно, многих других музыкантов.
В шоу также представлены фрагменты, посвященные кулинарии, моде и красоте, но бывают и обсуждения более серьезных тем. Келли также использовала шоу в качестве платформы для высказываний по социальным вопросам, включая осведомленность о ментальном здоровье. Шоу Келли Кларксон было хорошо воспринято зрителями и критиками. Многие хвалят навыки ведущей и позитивный и воодушевляющий тон шоу. В своем первом сезоне шоу получило 2 дневные премии Эмми. I heard this was true too, that you once tweezed your friend's eyebrows completely off. It was the 90s, okay? No one had eyebrows, so I would say she was pretty pleased with the result. Едем дальше. Позднее шоу со Стивеном Колбером. Это ночное ток-шоу, которое выходит на канале CBS. Ведущим шоу является, как вы уже догадались, комик и актер Стивен Колбер, который ранее был ведущим The Colbert Report на Comedy Central. Премьера шоу состоялась 8 сентября 2015 года, и с тех пор программа стала одним из самых популярных ночных ток-шоу на телевидении. Что включает в себя шоу? Смесь интервью со знаменитостями, комедийными зарисовками и музыкальными выступлениями. Но также оно будет интересно тем, кто увлекается политикой. Стивен Колбер известен своими политическими комментариями и часто использует шоу для обсуждения текущих событий и политических проблем с ноткой юмора. В шоу также есть ряд любимых поклонниками рубрик, среди которых A Closer Look, где Колбер глубоко погружается в конкретную новостную историю, и Midnight Confessions, где он с юмором признается в своих причудливых и бессмысленных грехах. Одним из фирменных эпизодов шоу является вступительный монолог, в котором Колбер комично рассказывает о новостях и событиях дня. Sometimes I wish I had more health problems because the people in the pharmaceutical ads have more picnics than I do. В шоу также приняли участие ряд высокопоставленных гостей, включая политиков, актеров, музыкантов и спортсменов. Помимо того, что Стивен является ведущим позднего шоу, он также является его исполнительным продюсером. И, конечно, это шоу было номинировано на множество наград, включая премию Emmy Primetime, и взяло несколько из них, среди которых выдающееся ток-шоу. I met Tom Cruise for the first time. He's normal height. Here's the thing, the moment he shook my hand, I gained the ability to fly an airplane. Далее отправляемся в Великобританию смотреть шоу Грэма Нортона. Популярное британское телевизионное ток-шоу, которое ведется комиком и телеведущим Грэмом Нортоном. Шоу известно своим беззаботным развлекательным форматом, включающим интервью со знаменитостями, выступлениями, живой музыкой и комедийными скетчами. Грэм Нортон приобрел большое количество поклонников, и его шоу выходит в эфир с 2007 года. Одной из отличительных особенностей шоу является его неформальная и непринужденная атмосфера, где гостей часто просят поделиться забавными историями и поучаствовать в добром подшучивании друг над другом. Грэм известен своим острым умом и обаятельной личностью. Он умело создает комфортную обстановку как для своих знаменитых гостей, так и для зрителей. Become so filthy as of lunchtime of the first day of shoot. Шоу обычно начинается с монолога Нортона, в котором он с юмором комментирует последние новости и события. Затем он приглашает своих знаменитых гостей присоединиться к нему на культовом красном диване для интервью и дискуссий. Среди гостей обычно актеры, музыканты, комики и другие известные деятели индустрии развлечений. Что отличает шоу Грэма от других подобных ток-шоу? Его акцент на объединении нескольких гостей, что приводит к оживленному взаимодействию и неожиданным разговорам. Часто знаменитости, чьи пути обычно не пересекаются, получают возможность пообщаться и поделиться своими историями друг с другом. Еще одной изюминкой шоу является эпизод Big Red Chair, где зрители по очереди садятся в большое красное кресло, чтобы рассказать личную историю, которой наслаждаются все присутствующие в зале. Если история не производит впечатления, человека вышвыривают из кресла. Помимо интервью со знаменитостями, шоу Грэма Нортона также включает в себя живые музыкальные выступления популярных артистов. Эти выступления варьируются от признанных музыкантов до начинающих талантов, охватывая различные жанры музыки. На протяжении многих лет шоу Грэма Нортона принимало множество высокопоставленных гостей, включая голливудских актеров, членов британской королевской семьи, известных музыкантов и даже политиков. Среди некоторых известных гостей, появившихся на шоу, Том Хэнкс, Дженнифер Лоуренс, Мадонна, Уилл Смит, Мишель Обама и многие другие. Шоу получило признание критиков и множество наград, включая премии BAFTA.
David, did that hair bring you back? Yeah, I've had a few. I've definitely had that look. The Daily Show with Trevor Noah. Это американское ток-шоу и новостная сатирическая телевизионная программа. Ведущим этого шоу с 2015 года является Тревор Ноа. Шоу проводится в формате, подобному журналу новостей, и включает в себя сочетание комментариев к актуальным новостям, интервью с гостями и комедийные скетчи. Тревор Ноа – южноафриканский комик и политический комментатор. Привносит в The Daily Show уникальную перспективу, поскольку вырос он в Южной Африке эпохи апартеида. Его стиль ведущего сочетает в себе ум, плюс проницательный политический анализ и дозу юмора, что позволяет анализировать текущие события и давать сатирические комментарии об американской политике, новостях и культуре. С чего начинается шоу? Тревор Ноа произносит монолог, предлагая свой комедийный взгляд на сегодняшние новости. Этот сегмент известен как «Команда новостей Daily Show». Охватывает широкий спектр тем, включая политику, социальные проблемы и международные новости. He said that while criticizing Denmark for banning the burqa. Like he was like, how dare you target these mailbox-looking people out? В ежедневном шоу также представлены интервью с различными гостями, включая политиков, активистов, авторов и знаменитостей. Эти интервью часто углубляются в обсуждение текущих событий или области знаний гостя. Тревор известен своими проницательными и наводящими на размышления вопросами, направленными на то, чтобы дать зрителям более глубокое понимание рассматриваемых проблем. Одним из примечательных эпизодов ежедневного шоу является Between Cents, где Тревор общается с аудиторией в прямом эфире во время рекламных пауз. Под руководством Тревора The Daily Show освещает важные политические и социальные проблемы, включая расизм, миграцию, контроль над огнестрельным оружием. Шоу получило признание критиков, множество наград, и многие из этих видео в интернете стали вирусными и вызывают обсуждения на платформах в социальных сетях. Like I've never come across a pay-as-you-go government. Like every 3 months, they're threatening to cut it off. Like, you're like, what do you mean? Очень позднее шоу с Джеймсом Корденом. The Late Late Show with James Corden. Это американское вечернее ток-шоу, ведущим которого является британский актер, комик и певец Джеймс Корден. В этом шоу ведущий сочетает интервью со знаменитостями, музыкальными выступлениями, комедийными скетчами и инновационными сегментами. Одним из самых известных эпизодов шоу является Carpool Karaoke, где Джеймс разъезжает со знаменитостями и подпевает популярные песни. Этот эпизод стал вирусной сенсацией. В нем приняли участие самые разные гости, включая музыкантов, актеров и даже политических деятелей. Другой популярный фрагмент — Crosswalk the Musical, в котором Корден и его команда исполняют сокращенные версии известных мюзиклов на пешеходном переходе, когда горит красный свет светофора. В этом сегменте были представлены такие постановки, как «Призрак оперы», «Отверженные» и «Бриолин», и он собрал миллионы просмотров в интернете. The Late Late Show с Джеймсом Корденом также включает в себя комедийные скетчи, монологи и игры со знаменитостями. Юмор и музыкальные таланты Кордена придают шоу неповторимый колорит, и он часто подшучивает и импровизирует со своими гостями. В дополнение к интервью со знаменитостями и комедийными эпизодами, в шоу представлены живые музыкальные выступления различных артистов, включая популярные группы и сольных музыкантов. Late Late Show с Джеймсом Корденом получило множество наград и признания критиков. Первыми гостями Джеймса в свое время стали Том Хэнкс и Мила Кунис 23 марта 2015 года. В этом выпуске Кордену удалось поговорить с Милой Кунис о ее личной жизни. В разговоре актриса призналась, что они с Эштоном Катчером поженились. Первый эпизод набрал миллионы просмотров, и это стало самым высоким рейтингом шоу. Следующим рекордным выпуском стал эпизод, где Корден и Стинг исполняли песню Every Breath You Take. Он вышел 20 мая 2015 года и побил рекорды предыдущих рейтингов. Jimmy Kimmel Live. Шоу включает в себя множество комедийных фрагментов и скетчей, часто демонстрирующих креативность Киммела и его комедийные таланты. Некоторые повторяющиеся сегменты включают в себя так называемые злобные твиты, где знаменитости зачитывают злобные или смешные твиты о себе и реагируют на них. Well, Tom Holland is an absolute wanker.
And he's also Spider-Man. И News of Witnesses of Lies, где корреспондент берет интервью у людей на улице о вымышленных событиях или выдуманных историях, чтобы посмотреть, подыграют ли прохожие. Музыкальные выступления – еще одна неотъемлемая часть Jimmy Kimmel Live. Многие популярные музыканты и группы украсили сцену шоу, продемонстрировав свои последние хиты. В шоу также были продемонстрированы музыкальные мероприятия, такие как Mashup Mondays, где артисты совместно создают уникальные мэшапы своих песен. Помимо своего ночного шоу, Джимми Киммел также принимал участие в различных громких мероприятиях, включая прайм-тайм, премии Эмми и Оскар. Друзья, если видео вам понравилось, жду лайка. Пишите в комментариях, что вам интересно узнать, факты, события, люди. Это помогает нам снимать ролики на самые интересные темы. Не забывайте, что у меня также есть второй канал о путешествиях. Заходите туда, подписывайтесь, и так мы будем видеться чаще. Пока!